він нагороджується як переможе в першому класі, малою золотою медаль. А чому він? Це медалями, тому що ще не вийшли. Він не воду. Я, Я тут розкинався, стояв, що в ринку виводять з медалями. Це не знав, от експерт. Дивіться, який в нас експерт. Навіть не знає, що в води роботи треба сміляти. Що знають тоді всі люди? Ви ще багато чого не знаєте. Робот я вас попереджу. Поважайте, що собак. Собачка повинна. Он дом. а не хочет делиться вас, вами. Понимаете, собака должна Любите собаку, уважайте ее. Она зарабатывает на грабе, чтобы они и вас и дома пыли. А вот сейчас ему надо обидеть, и в ринге комплексного показа Следующий, я сейчас буду говорить, еще у нас есть. Как его правильно Абрахам. И вот второе место в этом в первом классе с малой золотой медалью. У первого 87 баллов, у второго 85 баллов. А чего меньше баллов у меня, чем у него? Вот тут уже я э, плыву в категории эксперт национальной категории, потому что нас к этому не подпускают и считает там этот компьютер с вами. Нам приносят бумажку, я вот вам даю. Только оценку экстерьера, и если есть вопросы, я могу поднять, если что-то не защитно. А я смотрите, как посчитано. Замыслы с якости. У него 35 баллов стоит. Значит, я понимаю, что это два диплома третьей степени. Да, один заяц, один зайца. Да, да. Вот это 35 баллов будет. А у первого же сейчас две. Вот итого 85 баллов для первого класса это проходит. Для класса элита ему нужен обязательно будет заяц. У него вопрос, есть отличия по лисе или по зайцу? Есть, есть курицу, Я его попула. поддерживал. Вот. И вообще, э, написал, я написал, первого, я, в, я считаю, умные вещи в, даже для первого класса. Это для я написал, месяцев. Месяцев. А, он, он вели, это, он так вели, это он подал туда, но Домашенович кричал, что они перед мистеркой не успеют, но уже оно прошло. Я писал такое. Для первого класса достаточно одного диплома второй степени по лисе. Но есть, но может быть и два диплома третьей степени. Но если это два диплома третьей степени, тогда один из них должен быть показать. Вот я такое написал. Они не переписаны. Ну, это мы будем разборки устраивать. Но я считаю так. Вот почему? Я считаю, я считаю так. Если собака заработает только на третий диплом то она должна подтвердить, что она и работает и вот. Если она получила более высокий диплом второй степени по лесе, она может быть первый глаз. Только первого. уже в глаз элиты ей нужно будет диплом второй степени позаим. Поэтому, а раз собака не способна работать даже по лесе на более высокий диплом, чем этот, тогда надо подтвердить, что у нее хватает чуть хотя бы гонять за. Она должна подтвердить и третью диплом, Правильно? Я думаю, что это э, может всеми и... быть поддержано. Но все они что-то не внесли, я думаю, что я это додавлю, и... и так и будет. Но сейчас у него Дети, два диплома, диплома третьей степени по лесе. один по лесе, один по, по, по зайцу, да? А седьмой диплом третий по здесь у него еще два балла он, а да, добавляется за резновичность. Два балла добавляется баллы за резнобичность еще они раз. не должны, я думаю, учитываться на выставках такие, как всеукраинские. Могут на районных областных учитываться. Почему? Потому что тогда преимущество перед нами собак, перед нашими породами, перед борзами, гончими, получают яхтерьеры, лайки, потому что они за резнобичность могут по шести видам там получать, понимаете? А у нас э, можно так, если вот так, лиса и заяц, если два диплома первой степени по зайцу, то э, лисий диплом можем записать в резнодушие. А если мы уже его использовали, это лисий э, в основной пустили, значит уже никакой резнодушности. Это несправедливая не порода. То есть получается, что те породы, которые могут выступать по уткам, по фазанам, по этим портированию по следу они набирают баллов чуть ли не два десятка больше наших собак и область не заинтересована вывозить нашу породу на выставку она набирает этих гавчиков маленьких и лаях, и везут а эта порода не представлена и в регионе я думаю это ведет как бы Пренебрежительное отношение к породе, Говорят, наших собак не хочет, не надо, на республике они не треба. И для людей это неправильное отношение к развитию породы. Я думаю, что мы здесь должны будем... Поэтому сейчас у нас есть... А вот так надо хотя бы так, награждается Вот, и золотой медалью. Большой или мало? Мало. Мало. Подождите секунду. Секунду. Секунду, секунду. Здесь еще, еще, Нормально. Друг за другие места награждается. Малую золотую медаль, малую золотую медаль и диплом. И диплом. Старается, пусть он еще не получает. Да, еще тоже напоминаю, ленточка, это же не хозяин у нас. Игорь, выставай трошки сюда. И э, э, в этой породе あっ。 Да слеза радость. У нас есть собака в первом классе победитель. Она одна вот, В доля, вот, которую там тяжело вести, она очень же большая. Поэтому хозяина оставили, да, а собаку повезли. Мы вот. ну, промолчили. Запомните, собака, не появившаяся в рим. Охотничий рим, она э, лишается призов, наград и так далее. Поэтому... Э, не делайте это. Но мы уже заочно поздравляем хозяина Все на первом месте в первом классе. И говорим, что дальше продолжая ринг, я поздравляю у нас в ринге Выжлова. В ринге. на первом месте идет Выжлов как класс Набравшая 110 баллов, Висла. Вот, поздравляем поздравляю. Она становится чемпионом выставки. Медаль чемпиона. Ей будут вручать медаль чемпиона. Ей будут вручать. Там, вот. Здесь мы ей вручаем большую золотую медаль и диплом. Да. А все награды, помимо этого, причитающиеся и призы, она получит в ринге чемпиона. Так, теперь... Первый... Игорь, он... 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 а да. да, да. наш Чемпион, мы ее, и она отдельно в отдельном ринге, мы ее переведем на первое место. Можете одеть ей медали. Такие... Завяжите и покороче, можете сверху. И, и, давайте ей да. Просто да. вот так вот, но в следующий раз, чтобы Ирина была правой. Запомните, в ринг на аппарат. А ну висло. Висло. В ринг комплексная оценка. И в ринг чемпионов все любые. Собака находится со всеми своими. Собака нормальная, но